Два абсолютно разных человека смотрели, как танцует в парке дождь. Один сказал, что дождь – сердечный лекарь, другой, что дождь – вода, а чувство – ложь. Потом нежданно солнце заискрилось, как будто у небес своя игра. Один сказал, что это Божья милость, другой сказал – замучила жара, а мимо них прохожие спешили, мелькали, исчезая, кто куда. Один сказал, какие люди злые, другой спросил, а вдруг у них беда? А в парке на земле лежал мужчина, смотрели люди косо и ворча. Один сказал, напился, как скотина, другой, а вдруг инфаркт, скорее врача. По парку шли влюбленные. Казалось, что любит каждый взгляд друг друга. Вздох. Один сказал, уж лучше б не влюблялась. Другой сказал, счастливый, дай Бог. И вот уже у входа магазина застыл один от этой красоты. Другой сказал, не мытая витрина, а первый любовался на цветы. А дома посмотри, она сказала, с восторгом у раскрытого окна. А он ответил, рама старой стала. Она ему, да нет же, там луна. Один ворчал на всех вокруг полвека, другой любил весь мир за солнце свет. Два абсолютно разных человека живут в одной квартире много лет.